И, друзья, добрый вечер. Очередной репортаж из нашего дома. Вот, давайте посмотрим. Это сегодня вечер. Я специально вам хотел показать, как все это дело выглядит вечером. Видите, я установил свет вон там. На балконе есть свет. То есть уже... И мы, видите, на балконе все еще темно, но я хочу здесь установить различное освещение. Оно сейчас в порядке доделывается. И вот видите, участок, видите, более или менее уже становится ровным. Ага. И вот я хочу вам показать, видите, мы жжем костры, потому что, видите, у нас очень много вот это древесины, всяких брусов осталось. Несколько наших рабочих, они хотят их забрать себе, потому что у них родились свиньи, и они хотят себе сделать такое для свиней. И вот мы с Раслин, мы с Раслин делаем костер, жгем вот остаточный. Вот я хочу вам показать, вот, посмотрите, вот эта большая такая вещь, тяжелейшая. О, тяжелейшая. Знаете, для чего это? Это для того, чтобы уплотнять землю. Вот ее поднимали и вот так били, это как каток. И вот она теперь уже нам не нужна, поэтому мы смело ее, давайте, поместим в огонь и будет сжигаться. Вот, давайте посмотрим. Вот, видите, много темноты в доме, что мне не нравится. Я хочу вот здесь по периметру надо установить еще освещение. Ну вот в заднем дворике, видите, есть освещение. Освещение на втором этаже, на первом этаже. И вот эта лестница более или менее освещена. И вот здесь будет, вот на этом козырьке, еще несколько освещений. Я сейчас просто продумываю, какие лампы сюда поставить. Или простые, или какие-то такие направленные. Либо сейчас есть много выборов. Сейчас есть детекторы движения. То есть на инфракрасное излучение. Белла. Вот, познакомьтесь. Это Белла. Эй, Белла. Maybe she want to... Белла Лайт, мы, по-моему, ее должны вывести, чтобы она погуляла. Вот, сейчас есть много различных ламп. Я вот просматривал позавчера на eBay, какие есть лампы, и оказалось, что много. Вот есть лампы солнечной батареи, которые вообще к электричеству не надо подсоединять. Есть лампы, которые с детекторами, если человек подходит, они зажигаются. Так что я думаю, что вот это место вот здесь на козырьке нам нужно будет поставить, чтобы вот этот проход был такой освещенный. Вот, видите, посмотрите, что оказалось. Вот это дерево папайя, видите ли вы его или нет, не знаю. Вот видите, посмотрите, как оно выросло. Вот оно все выросло за время стройки. То есть, и мы подумали, что папайя очень быстро растет, очень хорошее дерево. Вот Белла играется. Папайя очень хорошо растет, очень хорошее дерево. И мы даже подумали, что... Я подумал, и я думаю, что это классная идея. Сделать здесь такую, как папайевую рощу из папайи. Просто посадить, они очень быстро растут, вы видели. И за год они вырастут вот. И они плодоносят. Действительно, папайя, вот берете эти плоды, действительно они вкусные. Я думаю, это самое, потому что пальма это очень долгое растение. Она очень долго растет. Поэтому это недостаток. Пальма выглядит красиво, но с другой стороны, она очень долго растет. А вот папайя растет прямо очень быстро. Просто семечко кидаешь, и она вырастает. Поэтому я подумал, что вот здесь сделать просто рядом вдоль вот такую как бы папайевую рощу, и будет интересно так и поставить здесь освещение, и вот в этом направлении движется. Давайте посмотрим, как наш огонь развивается. Очень люблю костры, поэтому с удовольствием их наблюдаю. Мы жгем костры.
практически каждый день. Вот такие дела, друзья. Вот такие дела. Значит, что еще я хотел вам рассказать? Сегодня ко мне приходили знакомые, тоже два русских, Альберт и Александр, тоже Саша, мой тезка. Альберт и Александр, потому что я их пригласил, потому что у меня оказалась проблема. А я сейчас вам все-таки расскажу это. Вот, значит, здесь вот эта труба, которая идет, вот видите, вот эта труба, вот она идет, так она вот где-то протекает. Они ее положили, понимаете, здесь вот это способ возведения мне очень не нравится, и это как ошибка, потому что они трубы ложат, пластмассовые трубы PVC, под плиткой. То есть вот труба идет аж туда, и вот где-то в этом месте идет протекание. Я это... Белла любит играться, извините. Где-то в этом месте есть протекание, и я это вычислил просто. Его незаметно, представляете? Его незаметно я заметил просто потому, что когда в бочку наполнял воды, на утро за ночь примерно 100 литров воды уходит куда-то. Все закрыто. Потом я проверил счетчик, общий счетчик на дом, когда мы подключили воду. И когда вода дается давление вот в этот участок трубы, который лежит под плиткой, где-то идет протекание, потому что колесико начинает крутиться. И я вначале очень сильно расстроился, потому что я думал, реально расстроился, потому что думал, что же теперь делать, пробивать это все, искать, как искать, то есть оно все закрыто цементом, понимаете, то есть очень неправильный у них подход к водоснабжению, честно говоря. То есть они укладывают трубы и тут же заливают их цементом, так что потом к этой трубе уже не добраться, только взламывать цемент. Это практика совершенно. И правильно кто-то писал мне, я уже помню, спасибо, что нужно делать шахты, то есть просто труба должна быть в легком доступе. И я это упустил, и поэтому все трубы у меня теперь под цементом. Вот, и я очень расстроился, когда это узнал, что где-то здесь есть протекание, притом достаточно сильное, но его нигде не видно, понимаете? Я думал, что вот протекание, я увижу, там мокрая стена или еще что-то, и его нигде не видно, поэтому никак не определишь. И поэтому, ну как-то я думал, если расстраивался один день, а может быть два. А вчера я понял, что такое, надо просто, я точно знаю, какой отрезок трубы, надо просто поставить новую трубу, ту трубу обрезать, просто не трогать ее, и просто переподключиться, провести новую трубу, которая теперь будет в открытом доступе, где-то вот здесь, вдоль стены будет вестись труба, не погружать ее в цемент, и вот эту трубу нормально провести, фактически провести водоснабжение вот к 4 точкам, к 5 точкам, в общем, заново. Вот. И я понял, что... И вот ко мне сегодня пришли Альберт, который музыкант, между прочим. Альберт — это музыкант. Помните, был ролик, где играли «Чонга-чанга, лето круглый год, Чонга-чанга, летом весело живем, Чонга-чанга, кто здесь прожил час, Чонга-чанга, не покинет нас». Hello, Bella. Почему она лает? Потому что я пою или почему? Bella, it's fine. Go to wrestling. Так вот, этот Альберт, он как раз играл. Вот вы можете посмотреть вот этот русские песни на Панлау ролик. И там Альберт играет с левой стороны. Там Алексей и Альберт. Так вот, Альберт строитель, вот он пришел, и он сразу мне сказал: бросай эту трубу, проводи новую. И я получил такое успокоение, чувствую, что все в порядке, да, просто найду нового сантехника, проведу новую трубу. И здесь, в общем, делал на, может быть, день-два. То есть не является никакой проблемой заново подключаться. Вот такие дела, то есть вот проблема вроде бы так она, это еще надо доделать. Вот это единственный такой остаточный вещь, которая мне нужно доделать. Давайте я покажу вам, что сегодня делалось. Вот
не знаю, лестница. Вот здесь немножко темно, но лестница покрывается, сейчас я вам скажу, чем она покрывается, эпоксидкой. Просто эпоксидкой лестница покрывается. После этого, может быть, краску поставим здесь. Вот такое небольшое продвижение, это всего лишь работает 2 человека. И пойдет покраска. Вот что делаю, ребята, вот такие дела. Вот такие дела. И идемте смотреть заново, как у нас, что у нас с костром, как он развивается, наш костер, как он. Вот такой вечер мы сегодня, суббота, вот так мы проводим наш вечер, все больше и больше привыкая к жизни уже вот в новом таком состоянии. Спасибо вам всем, спасибо вам за советы, которые вы мне даете, пишите, большое спасибо за рекомендации какие-то. Всего хорошего, был Алексей Бут, до новых встреч, до связи. Вот, друзья, все-таки не могу не удержаться или не могу не удержаться. Вот, посмотрите, какой большой костер. Мы сюда поместили различный там стол, то есть какие-то остатки нашей стройки уничтожаются. Вот, посмотрите, действительно большой костер. Вот, Раслин с Беллой также бегает здесь. Вот, видите? Вот. И поэтому с удовольствием наблюдаю этот костер, с удовольствием отмечаю завершение уже стройки. И важно, что я оставил только 2 рабочих. Идет медленное такое доделывание. То есть все вот совершенно перешло. То есть мы уже реально чувствуем, что мы здесь живем. То есть это реально уже чувствуем, что это стал нашим домом. Что пока была стройка, мы это не чувствовали. Вот уже 1 неделю, вот реально мы чувствуем это как наш дом. И, друзья, пользуясь случаем, вот опять же мы видите, вот костер все больше и больше. Пользуясь случаем, хочу задать те, кто знает по поводу Беллы. То есть спасибо вам всем. То есть мы действительно сейчас посадили Беллу на такую цепочку. То есть она находится вместе, мы ограничили в отдельном месте, мы ограничили ее общение с другими людьми, и это связано с тем, что просто рабочих уже нету, строительства нету, то есть ей просто не с кем общаться. То есть мне кажется, и при том мы сделали видео, я не знаю еще, увидели вы или нет, когда Белла дает лапу, то есть мы научили ее сидеть, по крайней мере 2 командам, сидеть и дай мне лапу. То есть 2 команды она это выполняет. Я хотел спросить вот такую. Сегодня к нам пришла соседка, и мы сидели ели прямо дома, вот прямо в комнате в нашей. И была Белла пришла, то есть мы ее отпустили с поводка, с ее места, и она сидела, и я вот хотел задать вопрос, те, кто занимается собаководством, правильно или неправильно кормить собаку как бы с рук, вот чтобы она была, вот когда мы сидим по вечерам, то Белла приходит и сидит с нами рядом, и мы иногда даем ей какую-то еду. Я вот пока что не могу определить, полезно или не полезно для того, чтобы сделать собаку сторожевой. То есть я чувствую, что она начинает лаять на посторонних, я чувствую, что она движется в правильном направлении, и я думаю, что, может быть, мне не надо покупать другую собаку, что, может быть, прямо с Беллой мы ее подправим с тем, чтобы сделать ее именно сторожевой. То есть ограничить ее общение с чужими людьми, не давать ее, никому ее там гладить, не разрешать никому давать ей еду. Понимаете, это была просто ошибка рядом перед этим, потому что рабочие постоянно здесь, и Белла здесь, и рабочие ее кормили, и она так, понимаете, сами понимаете, смеялись, играли с ней, поэтому она не привыкла. Для нее все это люди посторонние, это источник побаловаться, поиграться, понимаете. Вот, но я чувствую, что мы сможем это сделать, мы сможем ее перестроить. И вот этот вопрос, если кто-то знает, правильно или неправильно ее кормить, чтобы она сидела с нами за столом, рядом со столом, и
Или, может быть, все-таки давайте пищу только в одном месте, чтобы она была на цепочке своей. Вот такие вещи, кто знает, может быть, мне подскажете. И давайте глянем снова, как у нас обстоят. Видите, костер стал поменьше, но, видите, там еще много разных вещей должно догореть. Вот такие дела. Был Алексей Бу. Всего вам хорошего. До связи.